Вы хоть раз думали о том, что у всех наших детских страхов есть реальная почва? Вы хоть раз думали о том, что только дети смотрят на мир, не отбрасывая? Этого не может быть из чистого сознания. В детстве меня часто мучил один кошмар. Поздний вечер. Мама на кухне моет посуду. Во входную дверь стучат. Я иду открывать, подхожу к двери и слышу оттуда тихий и до жути пронзительный шепот. «Открывай!» Руки трясутся, становится жутко. Шепот продолжается. «Ну же, открывай, смелее, я все равно войду. Давай открывай!» Бегу к маме, дергаю за рукав. Мама нехотя подходит к двери, но не слышит ни стука, ни шепота. Разворачивается и уходит заниматься своими делами дальше. А я остаюсь у двери. Разворачиваюсь уходить. Стук. Шепот. «Видишь? Открывай!» Убегаю в свою комнату. Закрываюсь изнутри. Сижу до темноты. Ночью просыпаюсь от тихого стука в окно. Живу на 8 этаже, без балкона. Приподнимаюсь на кровати и вижу тонкий длинный палец, который тихо постукивает в окно. И слышу шепот: «Открывай!» Не верьте мне, смейтесь, придумывайте глупые отговорки, но я же знаю, что это правда. Я обошла много форумов и сайтов, спрашивая про то, что со мной происходило. Я еще не встречала хоть одного толкового объяснения или совета. Больные люди предлагали снять порчу, позвать священников всяких, креститься самой и крестить ребенка. Религия – это болезнь общества, и я уверена, что разгадка кроется в другом. Сейчас это казалось бы глупыми сказками, навеянными больным детским воображением. Мне 26, у меня муж, милая дочка. Вообще-то я не фанатка шататься по подобного рода сайтам, но я пытаюсь найти хоть какое-то логическое объяснение тому, что происходило со мной в детстве. Я хочу знать, что это было. Будь оно монстром или призраком, без разницы. Я хочу знать, что это. Потому что уже 3-ю ночь меня будет дочка, со слезами на глазах, рассказывающая о дяденьке, который стучит по ночам в ее окно и шепчется: «Открывай!» И я не знаю, как ей помочь.